Буяна. Сейчас не укладывать-то. Ты для кого готовишься? А? Для себя. О, молодец. Правильный подход. Альберт вон да купается. Где Альберт? Ты где? А, здесь? Уплыл моржик? А, Хирен башка был бассейн, правда, не купается. Вообще, абсолютно никто. Вообще классно. Никто не писит в этом бассейне. Кроме тебя, да? Ай, не. Рахатлана, уже бассейн-то. Это Альберт только себе такой номер взял, походу, дела. С бассейном, чтобы плавать здесь, купаться. Керекмейді болмалы, честно говоря. Bunday. Честно, да? Evet. Ну, алдық. Алдың енді, Ну, толку попробуй. нету ничего. Попробуй такой взяли. Потому что ты, в Лара Барут у нас тоже было с Ну, бассейном. там бар. Но там можно было через бассейн доплыть до бара. Альберту это нравилось, и он думал, что и здесь так будет. Нет, я Но знал, здесь бара нету. Нет, я знал, что здесь бары нет. Да? Ну, Я думал, утром будут плавать как спортсмен. Вечером. утром плаваешь инде. Пахмелден теге не сыгала. Бында сума. Освежаться хавет инде пахмелда. Вообще самое то. Но тут солнца нету. Hiç запойға кеткен хымақ істіңді олай. Уже білмей, әне де келгендерде. Немекей? Немекей келгендерді? Я айт. Тоже отдыхала хорошо. И чё? Еще Адар меня сөйлеген болады. Да, я отдыхала хорошо. Хадыр вообще эски келмейді, достар. Абсолютно эски келмейді. Вот честное слово. Ярты ел өткен, evet. Оказывается, вот ярты ел керек екен, чтобы организм перестроился. Ярты ел түгіл, бір 5 ай керек. И все, хадыр вообще желание yok өсерге, абсолютно даже. Башта мына 2 месяца назад, когда біз Таиландта мы қайда болдық, 3 месяца назад мы, анда эски келейіні. Бұлар вообще бидірәлі бәселеріні. И мен аларға қарап тоже ескін келейіні. А хадыр вообще желание yok өсерге. Теге күн ана шампанский естім өте. Екінші күні башым ауыртты, йоққа келді. Если нормальный напиток пьет. Эти шампанские. А не, шампанский нормальный напиток түгіл міне. Нет. А? Нет. А не мәкей нормальный напиток. Пиво, да? А? Нормально это вино, коньяк. Раньше бы папа такой не сказал, просто он недавно попробовал вино, ему понравилось. Да. Теперь он подсел на вино. Что-то Альберт подсел на вино, доктор. А? Как сок, у него градусов нет, наверное. А и там градусов нету. Ну как так? Без бутылка сыптайся бумага. Хирин организм уже просто проспиртован. Распиртомузы на борте изырным. А, да? Так там же вроде градус, как в пиве, нет? Я не знаю. Шампанский бір бокал искейнем. Аураным келіп тұрып, йоқы келді. И целый день у меня потерян. И мне теперь так жалко вот этот день, который тратится на похмелье. Все, больше вообще не хочу пить. И бір қызығын көрмәні. Просто тупо мен істім де, Альбертман, бір бокал ішмәні мен алдаймын деді. Істім бір 200 бокал істім шампанское. И шунан хун Альбертман ириштем, как обычно. Все ему высказалось, все, что до этого хотела сказать ему, но не говорила. Ириштем талаштым да, қайтып юқтаным да, икінші күні опять ауырыным. И все. И что вот интересного иням башы? Я не могу понять. Ну, потому что эсэм, доктор, спиртной, на меня спиртной очень плохо действует. Я сразу же начинаю конфликтовать, ругаться, скандалить, драться, даже до драки дело доходит. Это правда, я дерусь, между прочим. Мужик Тархамак, между прочим, дерусь. Умная, образованная, тихая. Не тихая, а как воспитанная. Это все мое воспитание, между прочим. Он передается от матери, да? А что это Алиса так сказала? А Алиса никогда не врет. А что Алиса же это сказала? Ну да. А Алиса это кладезь знаний. Кладезь знаний. Вот видите, ниндей менен кыдым умный. Даже Достоевский оқып жатыр. Көрдіңіз, Достоевскийді оқиды. Мен кім екенін даже білмеймін. Хотя нет, преступление и наказание мы тоже читали в школе. Так это школьная программа, потому что... Да, это где этот, топором, да? Да. Раскольников закладчицу убивает. Да. Закладчицу? Закладчица это на котором наркотики же закладывают? Нет! А что это? Закладчица кто такая? Короче, он ей дает какую-то вещь. А она ему дает за это деньги, то есть он ей закладывает, и она под проценты ему дает денежку. Вот. И он потом должен возвращать, поняла? Ага. Что думаешь, это в книге только так? В жизни тоже люди ультрешалят бір-бірін, чтобы долг не отдавать. Надеюсь, меня ультрип кетместер, я много кому в долг дала. Но это не единственная причина, по которой он так делал.
Кстати, в тот раз вот спрашивали, чего со своим таксистом больше не снимаете. Какой таксист? Маленький, помнишь? Имя не будем говорить. Он занял у меня денег и пропал. Реально? Ты? Сколько? Не буду говорить. Скажи на ушко. Такие сидят. Это целая зарплата людей. Biz Ağa Sattında Benjamin degan kafada o'tiramiz. Bunda çay beralar, tamli kofe beralar, şokolad, bishiniya, tamli ekmekler. Все равно türkler doktor медовый торт pishira bilmaydi. Так это и не медовый тот. А что это? Алардын бүтін сладостары, evet достар, bir темхімақ. Ну, или, по крайней мере, мне так кажется. Вот менің хинділерім, Розалия Зелья. Вот еш маған медовый торт pishiralar. А бұл неме енді? Где твоя шоколадка? Келмейдер хамы. Баяғы барып алған, хәдір бермейдер. Көтәуінде 5 сағат шоколад. Официанттар я істедер. Кіші көп, шылай. Это мой молочный шоколад. Вот. А я же 5 просила. Тут 3. Тут 4. Где 5? 5 сперли достар. Кіші вафли ашай, мазгелеп. Вафли ашаған келмеймін? Это не такие вафли, а венские какие-то вафли. Мне их уже жалко. Это жалко. Что решила? Хайвет аксалар, а меня не жалко, которого обсчитали на одну шоколадку. Даже не надо шоколадку, на один кусочек шоколадки. Эх, все-таки түріктер сладости специфические, ты писала. Может, тебе так кажется. Ты привыкла к нашим сладостям. Да. Мне кажется, у нас сладости все равно вкуснее, намного. Вот, қара, бір шоколадты хәдірәп келем теңләп келмен. Нет, твои шоколадки. Барып қарып аламын тағы шоколад. Ну, сразу 10 штук беріп алармын. Қолыма да шоколад тұрады. Аша, қатар тәмді. Блин, только қиын болмасын екен. Блин, әлі сен столько шоколад алып келгенмін, не? Кейін сразу екеуді алдыңа таққан, что ли? Я только один съела и второй вот взяла. А куда делся-то, я не поняла. Мен 6 штук алып келген, бір отырып қалған. Я говорю, один съела, вот второй в руке. Я тоже один съел, один во рту, один куда пропал. Мне говорят, теперь гините за шоколадками, я не пойду, блин. На, ешь. Не, ну ладно, ешь, мне жартом дал, мама. Маша. О, мне дали опять 5 штук. Как тебе не стыдно столько шоколадок? Ну что? Это лучше, чем торт. Да мне уже плохо от шоколадок. Вот от варенья или меда плохо не было бы. Мне уже плохо от шоколада, а вот варенье бы с ней так не поступило. Да, варенье бы со мной или мед так со мной не поступили бы. Потому что они натурпродукты. Сметана тоже, да? Сметана тоже натурпродукт. Но он коварный. Это не толок, это гусь вообще-то. Гусь не может быть таким маленьким. Это гусь? Да. Действительно, гусенок. Вкусный. Просто вкусный вообще. Филипп, вкусная пожалуйста. Девушка, вина. А так, это же лук. Я это думаю, картошка. Нина, куда? Можно холодного вина? Прям. Ребята, смотрите. Жвачки пахнут. Нормально. Не-не-не. Скоро ауылдан тартып алып кетеді. Да, отлично кайфанули, релакснули. Мне понравилось. Я отдохнула от людей и в тишине и спокойствии. Очень хорошо отдохнули, нет, правда. Я очень релакснула, между прочим. Мне вот такой отдых нужен был, оказывается. А я думала, что по горам надо лазить. Не, ну по горам тоже мне надо. Ой, получается, отдохнула.
Папаң Йонсоны эсіп беріп. Evet. Вот и. Вот каждый раз, когда просто включается камера и кто-то начинает снимать маму, она сразу думает, что это личный оператор и собирает свои сторис. Это у меня на профессиональном уровне уже сразу же включаюсь я в работу. Ой, Дустар. Блин, опять она снимает. Да, ты мой оператор же. Еще этот, когда про чай снимали. Ну, раз уж ты снимаешь, сними до конца. Да. Блин, я соскучилась по дому очень, по своей кухне. А я нет. Ты не соскучилась по дому? Ты чё? По Зубайду Галиевне не соскучилась? Зубайду. По Зубайду Галиевне не соскучилась, что ли? Зубайда Галиевна, ну, по мне определенно, наверное. По Нурье Мухаметовной. Мухаметовне. Ой, опять каникулы начинаются. Да? По Лилии Акрамовне. Лилия. По Лилии Акрамовне. Лилии Акрамовна. Ай, заколебал меня түдәттерге, бляха-муха. Түдәтіп тек үйрейсі, блин. Орфографические ошибкалар әдіп тек үйрей. Халдары бітті уже. Меня твоей бабушки хватает, еще химбанда начинаешь, бля. Ты что, мне вторая мама, что ли, бля? Второй учитель собираешься быть, что ли, дома? Да, я уже. Не надо мне. Кара, как начала английский преподавать, блин, возомнилась я, ухотусы было. Курдың ма, Альберт, бәді поправлять ты в хале. Так я всегда поправляла. Не надо меня поправлять, иттерге. Вайны хочу снимать. Сторисы прикольные. На море неинтересные сторисы. Ставьте лайки, если понравились мои сторисы. Огоньки отправляйте, огоньки, подписываться не забывайте. Пока я пью кофе, вы подписываться и лайки ставить только он смог. 15-й айфондың другой азалия қара. Что? Вот это кругляшок. Обрамление. У меня... Я же себе чехольчики заказала, на вот эти камеры, защитное стекло стоит. Шаймине. 17-й айфон вышел, бешеный хак мынан. Хочешь себе 17 Табун iPhone? лошадей надо продать, чтобы 17-й айфон купить. Или почку. Стив Джобс ульгень. Ну, а ты, ну не смешно, конечно, бахар Стив Джобс ульгень. Чего ржешь? Сразу айфонды үстейдер де ат хақына хаталар. Какой ат? Даже ат кетмей, чтобы айфон алырға. Табун лошадей башқұрттарға хатыр керек, чтобы айфон алыр үшін. Обнаглевший мордала. Какого черта, блин? Ты говоришь, будто тебе этот iPhone собираешься 17 покупать. Я собираюсь покупать. Может, кто-то из подписчиков подарит. Продаст пачку за тебя. А чё? А вот смотри, Азалия, вот снимай меня. Сейчас Ну, блин. Чё, ты мой оператор, вот скажи. Многие же блогеры сидят, просят донаты. Я даже не знала, что такое донаты. Альберт, что такое донаты? Альберт, За, типа, отношения с ними. ай, подарите мне iPhone. А Чунгуку как-то подарили слиток золота. Кому? Чунгуку из BTS. Слиток золота, бұғыма керек мне. Он нетінсі iPhone подарит. Я қарап отырамын, ВКонтакте, мына пабликтар всякие, они все бір астында 50 рублей на месяц, 50 рублей на месяц қойып барамын. Ай, нифига себе, мода пошла. Көрдеген мана весь блогерлар, весь пабликтар, хоранып аталар. Пабликтарда, блогердарда, блогердар харми көрем, донаты тип хора отыралар. Кидайте меня донаты тип. Мен никогда хораны отырғаным буманы в жизни. И то хораны отырмағанда мені бухман смешать етіп әлемешті өтіралар. Вот неме, бухман смешать етелер мені. Хотя мен никогда бір тим біреуден хорағаным буманы. Мама, как всегда, у нее все философские изречения. Чё? У мамы все философские изречения сходятся к тому, что она бедная, жалкая, для всех трудится, и все вокруг какашки. Я нытик номер 1 Республики Башкортостан. Нытиктар тоже керек, между прочим. Без нытиков это не мечтали. Балдуньяла. Жили бы хорошо. Иди нафиг, жили бы хорошо. А папа кто? Это просто папа. Папа. Не А знаю. чё? Папаң да біреу да бұқтамай. Бұқтағалар мені бұқтайдар постоянно. Альбертті гіл елейдар. Нет, вот хин психологияны изучать там. Вот теперь скажи, почему мені гіл бұқтайдар, бұқман смешать-талар, а папаң да гіл елейдар. Вот почему? Потому что ты абьюзер. Я абьюзер. Я шучу. Я абьюзер? Что, ты серьезно думаешь, что я абьюзер?
Альберт, ты тоже думаешь, что я абьюзер? Папа вообще не думает. А? Я даже не знаю, что слово. Он даже не знает, кто такой абьюзер. Понятно? И пускай не знает. Да нифига он не жертва, он всегда притворяется жертвой. А на самом деле он не жертва. Ну не мама, или папа, ялай-то тюлень хамак. Мы по его правилам ялай-то. Куда-нибудь сходили на экскурсию? Нет. И кто теперь тут абьюзер? Кто? И жертва. Да, с тобой жертвы. Потому что мы пожертвовали ради его пива и ради его тюленевого отдыха. Мы с ним вместе торчали и смотрели, как он напивается. И никуда не ездили. Ни на одну экскурсию. Это без жертвовала, между прочим, а не папа. Чего ты там делаешь? Ты меня специально страшное снимаешь. И так все говорят, что я страшная. Неужели я страшная? Мне всегда казалось, что я красавица. Вот и закончился наш отдых абьюзера и жертвы. Она все, мы собрались, Духтар. Последние часы мы провели вот в этом кабанчике, в беседке, потому что номер-то освобождать надо в 12. Мы в 12 номер освободили и лежали вот в этом кабанчике. И до последнего здесь лежали. Уже пляж пустой. Карадаль, Беркешию. Вообще. Все уже ушли. Последние мы. Прикиньте, с чемодана оставили ресепшн, да. И все, теперь мы уже выдвигаемся домой, Духтар. Прикиньте. Но я домой хочу, очень хочу, я очень сильно соскучилась. А Булар и Альберт Мазали вообще нифига не соскучились. Хотят дальше здесь остаться, я не хочу оставаться вообще. Я люблю свой дом, свои дороги на деревню. Но, конечно, вот этот шикардосный вид просто манит без конца. Какая красота, Карагдаля. Ай, навсегда останется в моей памяти море. Море, конечно, красиво, очень все красиво, но дома, как говорится, лучше. Всегда во все аэропорты приезжаем за 3 часа до регистрации. Потом торчим в аэропорту. До регистрации за 3-4 часа. Мы до вылета приезжаем за 3-4 часа. Но А до ты вылета. сказала до регистрации. До вылета. А что, остальные приезжают за 2 часа, а мы за 4 часа приезжаем. Потому что папа параноик. Да, он параноик, он всегда боится, что мы отстанем от самолета. И вот, смотрите, в итоге мы самые первые в регистрации. Теперь это что за колонна подошла? Это что, там к Альберту подходит, да? Это уфимские, что ли? Мы самые первые были, вон Альберт стоит. Вот, смотрите, вот, Альберт что-то головой им машет. Да, говорит, вы уфимцы, говорит? Да, я самый первый, говорит, вот он стоит, видите? Ой, не жизнь, а сказка. Просто обалдеть. Я такой бизнес еще не видела. Йогуртың вообще шекер yok тахом. Этот бизнес-зал, проход нам подарили, Духтар. Кстати, если хотите узнать вообще, как попадать в бизнес-залы, сейчас я позову Альберту, он вам расскажет. Представляете? Раньше, да, у нас тоже были проходы в бизнес-зал, а мы не знали об этом. Короче, нам кто-то подсказал, не помню кто. Сейчас, друзья, Альберт вам расскажет, как вообще попасть в бизнес-зал. Как это вообще работает. Можно попасть или за деньги покупаешь, вот, или... Сколько стоит Я даже не спрашивал здесь. А в Уфе? 2500 вроде. на одного человека? Да. Приложение банка какой-то пользуетесь там, банк, на Тинькофф, ну, не знаю, бывает, что банк дает вам, поэтому надо проверять в своем этом онлайн этом приложении, смотрите, доступны ли для вас этот бизнес-залы. Может доступно, может нет, там все написано. Вот иногда банк так дарит. А банк зачем так дарит людям? Ну, то, что, допустим, насколько знаю, какой-то банк, если у них покупаешь карту или берешь карту какую-то, сразу же тебе дарят, чтобы люди приманывать нельзя. А, проход в бизнес-зал, да? Да, чтобы люди сидели в этом банке. Или если на счету какая-то сумма лежит, да? Ну, какая-то сумма лежит, или зарплату получаешь. Надо у этих банков спрашивать, какие привилегии, как оно дает.
у своих менеджеров спрашивайте, Достар, вот, звоните менеджерам в банках и спрашивайте, есть ли у нас проход в бизнес-зал. Вот, у нас, оказывается, тоже проходы были, а мы об этом не знали, говорю же. И вот нам какой-то человек подсказал, и мы потом только поняли, что у нас-то были проходы в бизнес-зал. Но они ограничены, не всегда они будут. Так вот, могут 1 проход подарить, 2 прохода. Банк это все делает. Так что узнавайте. Я вам делаю обзор бизнес-зала в Анталии. Но я тут пораспрашивала, сказали сотрудников не снимать, людей тоже стараться не снимать, снимайте, говорит, только себя. Оказывается, запрещено. Пока меня не отругают, я быстренько сниму. Как только начнут ругаться, я съемку остановлю. Вот такой вот, смотрите, огромный зал. И вот таких вот залов несколько штук. Вот смотрите, здесь вот такой вот длинный стол оборудован, да, и везде стоят розетки. Видите, как удобно. Есть телевизор, кресла, стульчики. И вон там вот зона шведского стола. Вы офигеете, когда увидите шведский стол. Большой, огромный холодильник, да. Здесь есть газированные напитки. Вот, допустим, кока-кола есть, вот спрайт есть, холодный чай, соки, шоколады, вода обычная, газированная вода. Короче, каких только напитков нет. А здесь, в Анталии, да, очень дорого стоит вообще еда и напитки. Вот, допустим, вот такую вот колу или спрайт мы бы в аэропорту купили за 500 рублей. Ну, только колу, прикиньте. Очень дорого стоит здесь еда. Поесть вообще очень дорого. Поэтому в основном, кто едет домой, они со своего отеля набирают еду. Здесь есть салатики можно взять. Смотрите, вот кукуруза, красная, что-то там капуста, еще морковь, капуста, огурцы, помидоры. Здесь вот хлеб замороженный. А нет, это бутерброды. Бутерброды, йогурты. И тоже вот с этой стороны тоже так же вот бутерброды, сыр с маслом, какой-то вот, я не знаю, соус, помидорчики. Вообще у нас в Уфе такого нету. И посмотрите, здесь вот одноразовые тарелочки двух стоят, да, и вот печеньки, круассаны, еще какие-то печеньки. Здесь какие-то кексики шоколадные, не шоколадные, картошка есть. Потом это что такое, я не знаю, это наггетсы. И вот тут ложки, все такое, салфетки, кетчуп Хайнс, майонезный кетчуп, хлеб, влажные салфетки. И вот такие вот стаканчики, это специальные стаканчики большие для супчика. Видите, вот тут горяченький какой-то супчик. Что за суп, я не знаю. И даже фрукты есть, представляете, есть груша. Блин, груша хата. Кофемашинка стоит. И даже в холодильнике есть вот молоко, чай, сахар. Все есть. Вот такой вот тоже большой другой зал. И там еще зал. Короче, очень много залов. Залов, наверное, 5-6. И тут же в бизнес-зале есть свой туалет и своя курилка. В этом зале тоже есть вот своя кофемашина, свои печеньки, шведский стол. И даже вот магазин Duty Free, проход в Duty Free даже отсюда есть, представляете? А сейчас я вам покажу курилку. Вы вообще офигеете. Ну вот, смотрите, как оборудовали курилку. Столики со стульчиками, вентиляторы стоят, да. И вот здесь сидишь, куришь, и сразу же вот тут бычки кидаешь. Представляете? Это же вообще капец. Я первый раз вижу такой бизнес-зал. Hasta
осталось никаких сомнений. Похоже, счастлив я.